Здравствуйте, с вами программа «Дон Православный» в студии Андрей Мазиков. Коротко о главных темах выпуска. Неделя, каждый день которой наполнен пасхальной радостью. О том, какой была светлая седмица в Ростовской на Дону епархии в нашей программе. «Православная весна» – духовно-патриотический фестиваль воскресных школ прошел в Южной столице. Возрождает традиции – казачьи национальные игры, посвященные Святому Георгию Победоносцу, прошли на Дону. Светлая Седмица, святые дни нестихающей пасхальной радости. В первую неделю после Светлого Христова воскресения богослужения православной церкви вновь и вновь возвращают верующих в ночь Святой Пасхи. В храмах открыты царские врата. После литургии совершается крестный ход. Православные приветствуют друг друга словами «Христос воскресе». О том, какими были святые пасхальные дни в Ростовской на Дону епархии, расскажет Сергей Шалагин. наполненный радостью, пасхальный тропарь в эти светлые дни звучит в начале каждой божественной литургии. Старопокровский храм города Ростова-на-Дону. Светлый понедельник. Богослужение возглавляет митрополит Меркурий. На протяжении всей Светлой Седмицы в разных храмах Ростовской на Дону епархии глава Донской митрополии будет молиться вместе с прихожанами. Господь воскресе! Господь воскресе! Господь воскресе! Светлая Седмица – особое время в богослужебной жизни церкви. Открытые царские врата, в знак того, что в эти дни перед верующими словно открывается невидимый духовный и небесный мир. В совместной молитве многократно повторяются радостные слова о победе Христа над смертью. Пасхальные богослужения, особенно на первой неделе, они отличаются динамикой. Песнопений очень много, практически нет никаких чтений. Прекрасное, замечательное творение Иоанна Дамаскина «Пасхальный канон», который всегда на слух узнаваемый и многими любим, потому что когда его исполняют, мы мысленно переносимся вот в, это, в это прекрасное состояние, когда мы бываем в первый раз на Пасхальном богослужении. Оно ничем не сравнимо. Христос среда светлой седмицы. Вместе с владыкой митрополитом в этот день молятся прихожане Сретенского храма города Ростова-на-Дону. Богослужение светлую седмицу проходит без земных поклонов. Внешние изменения не умаляют правил благочестия, но дают возможность почувствовать вот эти слова Христа. «Я уже не называю вас рабами, ибо раб не знает, что делает господин его. Но я называю вас друзьями, потому что сказал вам все, что слышал от Отца Моего. Воскресение Иисуса Христа, примирившего человека с Создателем, непостижимо, недоказуемая логика земных законов. Доказательством этого является живая вера нашего народа. Каждый человек, который принял святое крещение, принял на себя звание христианина, шествует в меру своих сил за Христом, стараясь жизнью своей исполнять заповеди Божия, не нуждается в естественных доказательствах воскресения Христова, потому что доказательством воскресения Господа из смерти является самая жизнь. В Светлой седницы, глава Донской Метрополии совершает Божественную литургию в храме в честь святителя Дмитрия Ростовского. Аминь, мирный, верный, родитель, душе, наших, у нас Каждый из дней празднования Воскресения Христа, словно единый день, принадлежащий вечности. В каждой литургии светлой Сидницы облиз желаемого для верующего мира, наполненного Божественным светом. Мира вечности где, как сказано в Священном Писании, времени уже не будет. В какой-то момент каждый из живущих понимает, дорогу в эти края не осилить, полагаясь лишь на свои силы. Тогда человек обращается к Богу, и Господь дарует ему эту силу. Особенно она проявляется, когда мы принимаем в свою жизнь воскресшего Господа, принимая Его распятого и воскресшего, мы обновляем свою жизнь. Праздничный крестный ход вокруг храма во время Светлой Седмицы проходит после каждой литургии, символизируя шествие Жанны Мироносец к гробу Господню. Эти светлые дни сопровождаются также ежедневным радостным перезвоном колоколов. Светлая Пятница. Божественная литургия в Вознесенском храме города Ростова-на-Дону. За богослужение митрополит Меркурий совершил еврейскую хератонию дьякона Благовещенского греческого храма Ильи Лимкова. Аксиос, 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 аксиос. Память о совместной с архипастором молитвы в неделю в Светлой Седмицы иконки Воскресения Христа с частицей Святой Иерусалимской земли. Митрополит Меркурий передал каждому участнику богослужения этих дней после окончания литургии. Сергей Шалагин, Константин Яковлев, Евгений Ермарченко и Андрей Мазиков. Телестудия Дон Православный. В светлую субботу перед окончанием литургии в православных храмах возносится молитва на раздробление Артаса. Артас – еще одно название, просфора всецелая, освященный хлеб, который в продолжении всей светлой седмицы занимает в храме самое видное место перед открытыми царскими вратами – в заключение пасхальных торжеств Артас раздается верующим, как святыня, духовно врачующая от болезней и немощи. Сюжет Евгении Шатиловой. Освящение Артаса – одна из традиций пасхальной ночи. Все целую просфору окропляют святой водой. После особой молитвы и кождения хлеб становится святыней. Всю светлую седмицу Артас занимает самое видное место в храме, рядом с образом воскресения Господня. В центре храма Артас особый символ незримого присутствия Бога среди молящихся. Его употребляют с самых первых веков христианства. Согласно преданию, после того, как Иисус вознесся на небо, ученики и последователи Христа собирались на общую трапезу. Место в центре стола оставляли незанятым и ставили перед ним хлеб. Тем самым ученики выражали веру в то, что сам Господь находится рядом. Считается, что вкушение артаса на пользу душе и телу. Даже маленький кусочек, съеденный натощак с верой и молитвой, улучшает самочувствие и настроение. В этом, по словам священнослужителей и воцерковленных прихожан, нет ничего магического. Благодать Святого Духа наполняет всех, кто открыт Господу. С молитвой все возможно. Если человек верит, если он молится об этом, то обязательно все молитвы дойдут нужного значения, до Господа Бога. Терновый венец изображен на Артасе. Победа над смертью, воскресение Христова. Сам Христос сделался истинным хлебом вечной жизни для всех людей. И все без исключения прихожане православных храмов в субботу Светлой Седмицы унесут с собой частицу святыни, напоминающей о любви Господа к людям. Она находится в каждом таинстве, она присутствует, эта благодать. И человек может получить эту благодать именно через смирение, потому что Бог гордым противится, смиренным дает благодать. То есть должно быть чистое сердце человеческое, для того, чтобы он мог принять эту благодать. Хранят Артас так же, как и священную воду Агиасму с благоговением под иконами в чистом месте. Я всегда ложу святой уголочек, если иконки дома лежат, стоят, значит, я всегда ложу к иконкам летчик и вот каждое утро и когда читаешь вечерню утреннюю молитву и всегда вот и, и читаешь молитву что именно на, на, на принятие вот этой святыни вкушение святыни для каждого особый момент когда можно почувствовать связь соединяющую землю и небеса евгения шатилова евгений ермарченко телестудия дон православный Светлая седмица завершается в первое воскресенье после Пасхи. Одно из названий этого дня Фомина неделя. Православные вспоминают чудо уверения апостола Фомы. Из Священного Писания мы знаем о том, что ученик Спасителя упал Духом после крестной смерти Христа. Вера возгорелась в апостоле с новой силой, лишь когда он получил явные доказательства воскресения Иисуса. Эта история сопровождается назиданием Спасителя на будущие времена, блаженны, не видевшие, но уверовавшие. Эти слова открывают для христиан лучший путь истинной веры, рассказывает Валерия Скоробогатова. Первое воскресенье после Пасхи в православных церквях отмечают Антипасху или Фомино-Воскресенье. Этот день завершает цикл Светлой Седмицы. Он как бы обращение к прошедшему празднику, повторение его. Установлен праздник как воспоминание о чуде уверения апостола Фомы. Воскресная смерть Христа потрясла Фому. Упадок духа апостола был столь велик, что он даже не был с прочими учениками в день воскресения. И только на восьмой день Господь явился Фоме и другим апостолам. Сомнения Фомы рассеялись. По преданию, он стал нести учение Христова людям. Прихожанина на Павла Баранова в церковь привели родители, когда он был еще маленьким мальчиком. Его крестным стал священник. Если когда-то и возникали у Павла сомнения в христианском учении, он разрешал их с помощью молитвы. Христианская вера в его жизни занимает главное место. Это путеводитель по жизни. Это дорога, с которой нельзя свернуть и по которой нужно идти. И другой дороги нет. Основная тема Антипасхи ⁇ обновление всего живого воскресением Христовым. Воскресный день тема пасхального попразднства выступает на первый план. В храмах поются пасхальные молитвословия. Евангелие, которое читается на литургии, внушает нам, что блаженные невидевшие и уверовавшие. Сегодняшнее Евангелие напоминает нам о необходимости запряжения веры с делами по этой вере. Пусть же воскресший Господь, восставший из мертвых и победивший смерть, своей смертью, сможет божественных своей благодати припобедить и нашу косность, и наше неродение, нашу раздвоенность, собрав нас в едином исповедании Его Господа и Спасителя Воскресшего. По завершении божественной литургии митрополит Ростовский и Новочеркасский Меркурий совершил литию попавшим в годы Великой Отечественной войны. Глава Донской митрополии, представители духовенства и жители станицы Старочеркасской возложили цветы и венки к памятнику воинам-освободителям. Валерия Скоробогатова, Сергей Шалагин, Евгений Ермарченко. Телестудия «Дом православный». В начале светлой седмицы митрополит Ростовский на Черкасской Меркурии встретился с ветеранами Великой Отечественной войны. На торжественном приеме глава Донской митрополии поздравил ветеранов со светлым Христовым воскресением и наступающим праздником Великой Победы. Владыка митрополит обратился к гостям приема со словами благодарности за ратный и духовный подвиг. Для ветеранов подготовили концертную программу, а по окончанию приема вручили пасхальные подарки. Возможность пообщаться с митрополитом Меркурием в неофициальном формате и задать вопросы во вторник светлой седмицы получили донские журналисты, уже традиционная в пасхальные дни встреча прошла в трапезном зале Ростовского епархиального управления. Участники встречи спрашивали владыку митрополита о различных проектах Ростовской на -дону епархии. Речь шла также о реставрации Ростовского кафедрального собора и строительстве новых храмов. Глава Донской митрополии поздравил представителей донских средств массовой информации с Пасхой Христовой. А также говорил о важности консолидации сил церкви и ростовских СМИ для решения общественно значимых вопросов. Еще одна традиционная пасхальная встреча состоялась в среду Светлой Седмицы. Митрополит Ростовский Новочеркасский Меркурий посетил Ростовский научно-исследовательский онкологический институт. В домовом храме великомученика и целителя Пантелеймона, расположенном на территории института, владыка совершил пасхальный молебен. За богослужением молились сотрудники медучреждения и пациенты. По окончании молебна митрополит Меркурий возглавил праздничный крестный ход, а затем посетил отделение детской онкологии. Его высокопреосвященство обратился к детям, находящимся на лечении, и к их родителям со словом утешения и поддержки. А также поздравил с праздником Пасхи и вручил каждому ребенку пасхальный подарок. Православная весна – это название духовно-патриотического фестиваля, который прошел в Донской столице. Фестиваль был масштабным. Он проходил четыре дня на различных творческих площадках города. В его программу вошли мастер-классы для преподавателей воскресных школ. Участники фестиваля также могли познакомиться с основами создания православных фильмов. Подробности у Валерии Скоробогатовой. Четвертый духовно-патриотический фестиваль воскресных школ «Православная весна» посвящен Пасхе Христовой и победе в Великой Отечественной. В рамках фестиваля самые разнообразные мастер-классы, творческие встречи, круглые столы и концерты. Мастер-класс для преподавателей, использование потенциала фильмов духовно-нравственной направленности в дошкольных учреждениях провела матушка София. Она приехала в Ростов из Калужской епархии. Уже много лет там проводят православный кинофестиваль. Помочь организовать что-то подобное и на Донской земле – задача непростая. Что такое православие? Скажите мне, что такое православие в первую очередь? Это соборность. Это соборность. Мы в купе, мы должны помогать друг другу. Здесь живут православные люди, которые хотят на ростовской земле создать такой же фестиваль. Игровые и документальные фильмы, которые увидели участники фестиваля Православная весна, просто так нельзя увидеть ни в кинотеатрах, ни по телевидению. Именно а, такие фестивали. А, именно а, отборочная комиссия собирает те уникальные фильмы, да, которые на сегодняшний день создаются. Еще одно мероприятие в рамках фестиваля Пасхальная весна конкурс звонарей Красный звон. Он проводился в течение двух дней в парке Островского и на площадке перед дворцом культуры «Россельмаш». Подобные конкурсы проходят во многих епархиях России. Но только здесь младшему из участников всего 7 лет. Это детско-юношеский фестиваль, когда есть школы звонарей, да, которые готовят юных, в том числе, звонарей. Эти юные звонари могут собраться, потом показать, что они умеют. Те, кто еще не учился в этих школах, могут понять, что поучившись в этих школах, можно кое-чему научиться. Тимофей Орешин из прихода святого Георгия Победоносца – начинающий звонарь. Он занимается всего несколько месяцев. Если есть талант и приноровиться захотеть, то это достаточно легко. Среди участников конкурса много девочек. По словам руководителя школы церковных звонарей прихода святого Георгия Победоносца Ольги Шевчук, даже те, кто попадает к ним случайно, к занятиям относятся серьезно. Были очень интересные случаи, когда приходили мамы с детьми и говорили, мы ехали просто мимо по своим делам. Но дети, слыша колокольный звон, просили родителей остановить, прийти и попробовать позвонить. И, конечно же, изъявили желание начать заниматься этим уже серьезно. Света обучается колокольному звону уже несколько лет. Приходилось ей играть и на настоящей звонице в храме. Когда э, вообще прикасаешься к колоколам, испытываешь такое ощущение, что ты становишься как бы ближе к Богу. Специальный гость фестиваля ⁇ Ансамбль Колокола России. Эти хрупкие женщины из колоколов могут извлечь не только звон, а настоящее музыкальное произведение. А звонится она как оркестр: в руке в правой скрипочки, в левой руке у нас альтушечки, а на ногах у нас басы. Завершил фестиваль грандиозный галоконцерт. Участников и зрителей поприветствовал секретарь митрополита Ростовского и Новочеркасского Прута Иерей и Сяк. Из года в год увеличивается и количество выступающих здесь, на этом фестивале православном, действительно патриотическом. И в этом году мы празднуем вместе с Пасхой, как и мы помним, что 6 была именно уже объявлена полностью победа, капитуляция а 9 мая уже был и сам пора. закончился четвертый фестиваль «Православная весна». Но культурная работа в Ростовской на Дону епархии не заканчивается. Дети и преподаватели будут разучивать новые песни, снимать новые фильмы, чтобы в следующем году вновь порадовать зрителей. Валерия Скоробогатова, Сергей Шалагин, Константин Яковлев. Телестудия «Дон православный». Святой Руси, пасхальный благовест православный благотворительный семейный праздник состоялся в среду в Ростовском областном академическом молодежном театре. Звучали стихи и песни христианской и патриотической тематики, выступали детские хореографические коллективы. Организаторы праздника – прихожане храма святого великомученика и целителя Пантелеймона. Подробнее в нашем сюжете. Батюшка, вас поздравляю и крестом благословляю. Подхожу, целую крест говорю, Христос воскрес! 20 лет назад в городе Ростове-на-Дону появился приход святого великомученика и целителя Пантелеймона. Тогда же здесь началась социальная и культурная жизнь. Любительский театр «Благовест» – ровесник прихода. Его актеры – взрослые дети. Елена и Полина Балашовы перед выступлением очень волнуются. Выйти на сцену, в первую очередь, заставляет сделать что-то для людей, для других. И э, через свой пассивный вклад может кого-то тоже призвать к Господу в храм. У меня такие чувства, что как будто я рассказываю стих, что меня слышно весь мир. Этот дуэт заслужил бурные аплодисменты зрителей. Они хоть и не профессиональные вокалисты, но много лет поют в хоре храма. А теперь вышли на большую сцену. Мы немножко репетировали, поэтому все нормально получилось. Все, что приносит пользу, плод, не просто так петь, а ради Христа. Прихожанка храма Лариса Мазанова сама на сцену не выходила. Зато ее сын Илья – постоянный участник благотворительного концерта Святой Руси «Пасхальный благовест». Радуемся, что можем какую-то лепту внести в праздник, какое-то свое участие. Я рада за него, что он в этом принимает участие, что не остается в стороне. Дети и взрослые, творческие коллективы и солисты. В этом зале не осталось равнодушных самые дорогие наши участники – это наши дети. Дети, которые с чистотой сердца, с чистотой души выходят на сцену и искренне-искренне говорят о Боге. Это, наверное, самое дорогое, самое важное для любого человека, когда детскими устами говорит истина. Христос воскрес, и все единодушно отвечают, воистину воскрес. Со сцены в этот вечер прозвучало много теплых слов и самых искренних пожеланий. Те, кто живет с Богом в сердце, счастливые люди. Валерия Скоробогатова, Сергей Шалагин, Константин Яковлев. Телестудия «Дон православный». В Светлую Седмицу в Ростовской на Дону епархии прошла череда пасхальных концертов. На Майдане перед Войсковым собором в станице Старочеркасской 1 мая состоялся концерт воскресной школы Старочеркасского мужского монастыря. Звучали песни, стихи на пасхальную тематику. Были показаны также танцевальные номера и сценки, проведены викторины. Пасхальную радость с воспитанниками воскресных школ разделили их родители, гости и жители станицы Старочеркасской, прихожане храмов Ростова-на-Дону. В этот же день на Ростовской набережной для всех горожан и гостей города состоялся пасхальный благотворительный концерт-фестиваль «Радость моя», организованный Донской духовной семинарией совместно с Ростовской городской общественной организацией инвалидов. Еще один пасхальный концерт прошел в актовом зале экономического лицея номер 14. Участвовали творческие коллективы образовательных организаций и учреждений дополнительного образования железнодорожного района города. Творческое мероприятие проходит в третий раз и уже стало традиционным. На сцене лицея звучали духовные песнопения. Выступали также фольклорные коллективы. Казачьи национальные игры «Шермицы», посвященные святому Георгию Победоносцу, прошли в станице Старочеркасской на территории крепости Святой Анны. В программе игр традиционные дисциплины – рубка и бои на шашках, конные состязания и кулачный бой. Особую атмосферу в праздник вольного народа привнесло выступление казачьих хоровых коллективов из хуторов и станиц Дона. Сюжет Сергея Данилейко. Ой, проснется день красы моей, Украшен весь он Божий свет, Я вежо. Шермицы и примерные бои, устраиваемые донскими казаками на праздниках и носившие ритуальный характер. В сложных природных и социально-исторических условиях сообщество донских казаков выработало механизмы подготовки воинов, которые закрепились в ритуальной форме и служили важной частью воинских инициаций, станичных праздников военно-траурной обрядности. В раннем средневековье православие стало неотъемлемой частью жизни казаков, дав новую основу их миропониманию. Господь Господня Пасха, от смерти во жизни, от земли к небесе Христос Бог, на воскресе победную поющий я, Христос воскресе из мертвых. В 1835 году донские казаки были превращены в полупривилегированное сословие Российской империи, послужили костяком для формирования других казачьих войск России. Сословные рамки произвели изменения, в обрядных инициациях вклинились в военно-траувную обрядность, обычаи, связанные с кругом. Под воздействием сословных предписаний военный аспект этнической культуры превратился в смотры и военные парады. С приходом советской власти традиционный уклад казаков был запрещен. Это оттава. Оттава – это то, что остается после скошенной травы. Вот. Но тем не менее. А корень-то остался. И корень очень мощный. А что такое казаки? Вот обратите внимание, сколько их все, и все они разные. Потому что наша земля, наша вот эта вот, вот она вот как вот в саду посажено дерево дикое, яблоня выросла или груша к этому прививаются самые разные сорта. И вот к нам самые разные люди привились. Поэтому мы вот такие. И самое лучшее у нас приживалось, прививалось, а самое, что ненужное, у нас падало. От, отламывалось, отгнивало, падало. Поэтому вот родился такой народ, какой есть. Обряды инициации выполняли различные функции, к которым можно отнести передачу культурного опыта, формирование необходимых социуму образцов поведения и картины мира. Становление казака как воина было поэтапным и связывалось с возрастным разделением. Посажение на коня изначально было обрядом младенческой инициации, а в сословный период трансформировалось в обряд посвящения в казаки. Институт праздничных шермицей был возрожден в 2009 году как этнокультурный и этноспортивный фестиваль. Такие фестивали проводятся по всему миру и представляют собой историческую реконструкцию традиционных игр. Член комитета шотландских горских игр Зейн Грей приехал на Шермицей в качестве гостя и нашел много общего в кулачных боях кельтов и казаков. Шотландская борьба очень древняя, около 2000 тысяч лет, и я был удивлен, что они так схожи. В шермицах принимают участие казаки разных общин со всей России, а также с ближнего и дальнего зарубежья. Помимо донцов приезжают казаки с Кубани, Урала, Телека. Николай Кучмисты – кубанский казак, он постоянный участник игр и понимает их важность. Задача сохранить максимально, За максимально сохранить все традиции, все все наши устои. Главное, конечно же, это боевой дух и общность казаков, как братство, воинского братства. Сегодня программа Шермицы максимально приближена к национальному казачьему празднику, когда казаки съезжались на Майдан со своими гулебными знаменами, родственниками в несколько поколений, после чего следовало проведение примерных шермицей, в которых участвовали представители всех возрастов. За всем наблюдали старики, которые в заключении шермиции вручали ценные призы и сказачьи амуниции, оружие. По завершению состязаний на Майдане проводилась стариковская беседа, пелись песни. Сергей Данилейко, Андрей Мазиков, телестудия «Дон Православный». Более подробная информация о событиях в Донской метрополии на сайте ростовской на Дону епархии ростовепархия.ру. А я, Андрей Мазиков, на этом прощаюсь с вами. Всего вам доброго, до следующей недели.